Ой, у машины стекло разбилось. Ой, дети летят. Ой, мать моя женщина. Ой, мама дорогая. Пиздец, что происходит. Ой, а детей-то как спасти? Бля, моя хуй знает, я успею. Не знаю, попробуй, Дим. Что девка улетит? Беги скорей. Я вижу, не кричи. Что-нибудь одень. Ой, ребенок. Окно выбилось в машине. Володя пошел спасать ребенка. Ой, мама дорогая.